Надо поесть. Киборг-убийца. Я это, Зойка из Петербурга, вспомнили меня? Мы идем в гости, короче, к моему другу. Да, мы так. О, какая дыра. Ой, ёб твою мать. Ой, блядь. О, другая мой старый пукан. Вспомни меня, это Зойка из Петербурга. Пошли, я тебе покажу свой дом, жизнь свою. Мы с тобой потусуемся. Вот. Только пойдем поспим. Я спать хочу. Пошли, пошли. Слышь, братан, там кого-то тебе принесли. Я, короче, сматываюсь. Не понял, что за шкуру принес, Какое дело, сматывай сюда, сука. Шелка, пойдем тебе покажу свою жизнь. Что тебе за шпулецкой сидеть? Пойдем на волю. Ну ничего страшного. О, Гришай мой друг валяется дохлый. Лежал так и не разложился нахер. Мы что, где находимся-то, а? Ну, теоретически находимся в лесу. Спасибо, Заюш. Не знала. Короче, это, в лесу. Пойдем, короче, туда я тебе все покажу, расскажу, может, дом мой найдем. Бежим! Кошелка, ты видел? Она что-то сожрала. Ну вот мой дом, мы прибыли. Вот, видишь, это мой пакет целлофановый. А это нам подарок с собой. Презик. Укладываемся спать. Ой, сладкая была ночка, мне жарко было. Что, пожайтесь? Если ты хочешь кушать, пойдем, я тебя накормлю. У меня есть для тебя подарок. Окей, пошли, я тебе покажу. Вот и мой подарок для тебя. Вот, это наркотики. Очень вкусные. Нюхай, пебру. Ой, ну опять какие-то суки идут мой хлеб отбирать. Сука, я тебя сейчас убью, нахуй. Блядь, зубы потерял.